Сейчас я покажу точку. В кровопускании этой точки проходит кашель. Так, раз, два, три, четыре, пять. 5 цуней отмеряем вверх от наружной лодыжки. Скажите, от цуни что значит? Цуни – это средняя фаланга среднего пальца. У каждого индивидуально. Помогает, значит, это боль в горле. Боль в горле тут же убирает. Тоже до капели крови. Видите, да? Так, вот. Легонечко. И слева, и справа. С двух сторон. Выдавливаем несколько капель.